До нашого гурту приєдналися ряд людей, які мали особисто звернутися до Олеся Станіславовича Довгого як кандидата в депутати Верховної Ради. І е, саме зараз от ми знайшли теж представника громадськості, який має ряд питань до колишнього е, секретаря Київради, нині діючого кандидата в депутати, який дійсно проводить багато благодійної діяльності, е, е, проводить ряд свят. По всьому, міс... по всьому району, і в тому числі навіть в місті, ми даємо слово безпосередньо учаснику нашої, так би мовити, такої дискусії, представник інтернет-партії. Владислав Савчук. Очень приятно. Спасибо за предоставленное слово. Во-первых, я пришел сюда как гражданин Украины для того, чтобы спросить у Олеса Станиславовича, каким образом ему удалось за 4 часа работать в Киев-Совете, принять 300 проектов решений, согласно которым Киев потерял около 10 миллиардов долларов. Мое заявление на получение своих 10 соток в городе Киеве лежит в Киевсовете уже несколько месяцев, и я не получил на него никакого ответа. Вот э, у меня вопрос был бы к Долгому. В чем, в чем усп э, секрет успеха тех людей, которые получили 300 земельных участков стоимостью более 10 миллиардов долларов? И почему я не могу получить как гражданин Украины, как житель Киева земельный участок буквально 10 соток, при том, что на меня не зарегистрировано ни единого земельного участка. Поэтому я как член интернет-партии Украины. А Олесь Долгий, между прочим, заканчивал Национальный университет информационно-коммуникативных технологий, который в то время был одним из соучредителем его отец. Я хотел бы сказать, что Олесь Станиславович порочит доброе имя интернетчиков, и я ему советую снять свою кандидатуру с выборов, потому что такие люди недостойны того, чтобы выдвигать свою кандидатуру на звание, высокое звание народного депутата Украины. Спасибо большое. Конечно, многое мы узнаем во, во время дискуссии и те вопросы, которые задают общественность, она намного и всякие журналистской информации и всего остального. Поэтому будем надеяться, что, может быть, возможно, в письменной форме э или в комментариях к этому видеосюжету он все-таки позволит себе дать э ответ на поставленные вопросы и предложения. Меня вот, э очень э сильно э разрушает э маршруты. Вопрос у меня был бы еще один колесо Откуда у него в 24 года было задекларировано 3,5 миллиона гривен? Это официально в декларации. Среди моих друзей нет таких людей. Еще один вопрос, в чем секрет успеха. Честно говоря, я не понимаю. Поэтому ну, очень жаль, что Олег Станиславович не пришел. Видимо, это вопрос его чести, его несамодостаточности. Он побоялся прийти сегодня на встречу с избирателями, на встречу со мной, на встречу с другими кандидатами. И я не отдам за него свой голос и буду всех просить, чтобы не голосовали за него. Мы не можем агитировать по этому поводу решения. Считаю, что это дело совести каждого человека, свободного в нашей Украине. Но я хотела бы прокомментировать те слова, которые были адресованы э, значит, человеком, который принял решение голосовать за долго. Это преимущественно те люди, которые действительно получают материальную помощь от фонда э, от какого-то фонда. От какого-то фонда, да. Между прочим. Извините, перебью. Очень интересно, откуда э, кончасованный працующий Олесь Долгий находит деньги на то, чтобы раздавать людям пойти. Э, есть факт того, что от Олеся Довгого моей бабушке вручили паёк стоимостью там порядка 300 гривен. И так сделали всем бабушкам, которые живут на моей улице. Я не понимаю, откуда у безработного человека такие деньги. Не связано ли это как-то с тем дереваном земли, который был пару лет назад, когда был нанесен серьезный ущерб киевлянам, каждому украинцу в целом? продолжение этой темы, я хотела как раз, вы меня не очень-то, в общем-то, перебили, потому что это, с одной стороны, волнует тех, которые не будут голосовать за Леся Дову, но волнует также и тех, которые будут за него голосовать. В оправдании своего действия они говорят следующее. И говорят, так он же украл. Если краде то и нам дает, то хай крадей и на ведь такие были заявления. Поэтому, конечно, сейчас мы должны массово информировать людей о всех взглядах, как от, от, о разных точках зрения, чтобы у людей была возможность взвесить, положить на чашу весов и сделать именно осознанным, сознательным свой выбор. Вот. Поэтому спасибо большое. Если нечего сказать или есть что сказать, есть Меня еще интересует вопрос. еще один вопрос. Почему э, по всей э, карьерной леси, лестнице Леса Станиславовича э, где-то в тени фигурирует его отец? Вот э, мне кажется, что есть какая-то такая некая связь между э, таким вот ранним успехом молодого политика Довгого и его отцом. Э, Державный университет информационно коммуникационных технологий отцом был один, э, то есть учредителем был э, его отец дальше все практически все должности, которые занимала занималались долги, опять же таки так или иначе там фигурируют. Эти данные его... можно проверить, потому что мы все-таки представляем издание экология социальный захист». Я, мы, с... я ссылаюсь на специальные корреспонденты этого издания, мы отвечаем за эти издания. Вы, вы можете нам я... дать я... Всю информацию? Я ссылаюсь на сайт Плохом и на сайт Политрада. Вот там можно эту информацию найти. Проверим, насколько это соответствует. И только при наличии данных мы сможем публиковать это все в эфире. Eh, ну и на этом я думаю, что будет будет на чем задуматься нашей общественности. Вот и они примут правильное решение. И, слава богу, выбор у нас есть. 22 кандидата представленных в начале и сейчас на данный момент там уже ну 17, насколько я знаю. Значит, мы проверим эти данные, сколько у нас было У меня есть еще что добавить. На районе Березняках недавно поступила информация о том, что неизвестные люди в темной одежде ходят по подъездам, скрывают почтовые ящики и достают оттуда агитацию Оксаны Чупко и вкладывают агитацию Олеся Станиславовича Толкова. Я... Если бы это разместили, действительно показали это все документально, у нас есть фото, материалы должны быть мы, такие, только мы, при мы, наличии мы по... такого мы можем мы, сказать, что это действительно было. Потому мы что подали сейчас при выборных манипуляциях есть мы человек, не принимаем который участие. готов э, подтвердить э, этот факт. Поэтому, если вам необходимо, вы можете обратиться к нам. Мы дадим вам все необходимые материалы. Спасибо и Спасибо, вам. Всего доброго.